Едем кататься. Как тебя зовут? What is your name, bitch? Дорогие зрители, канал BBC Life Майкоп. У нас есть замечательные томаты, производство Юнона. Немного томатов, и ваша жизнь станет томатной. Если принимать по чайной ложке в день, сегодня полбанки сожрали. Итак, прием томатов, часть первая. Ну как? Кому яйца отрезать? Или сейчас. Хочешь сейчас кидай? Пашка, посмотри сюда. Закрыть? Хочешь, чтобы она... Что, там огонь, туда не лезь. Это еще кошка не знает, что мы сейчас будем приносить в жертву. Какому богу будем приносить ее в жертву? Иди туда, да, иди туда. Иди туда, да. Ладно, вы, надеюсь, поняли, что мы пошутили. Никогда мы не будем причинять вред животным ни в коем случае. Тем более, посмотрите на это создание.